Услышать сквозь щемящий ветра свист, как падает на землю желтый лист, как дождь стучит по клавишам негромким древесных крон. И музыка дождя, соединив в себе все эти до и ля, звучит в ветвях, отзывчивых и ломких. Увидеть, сидя в комнатном тепле, как оставляет влага на стекле прикрытого окна следы отметин небесных струй, скользящих под углом, как зыбкий мир застынущим стеклом уже почти не видим, не заметен. Почувствовать внезапно, что и ты, посильный отзвук этой темноты.